Семена, которые мы обычно выбрасываем. А зря. Вы когда-нибудь задумывались, что делаете с семечками дыни? Скорее всего, выбрасываете. А ведь именно в них скрыт настоящий кладезь здоровья. От крепких костей до чистой печени. Это не новомодная добавка, не редкая трава с Амазонки. Это простые дынные семена, которые вы легко можете превратить в натуральное, мягкое, но действенное лекарство. Давайте разберемся, как и зачем их использовать. Чем полезны семена дыни? Семена дыни — это природная аптека. В них есть все, чтобы мягко, но эффективно помочь организму. Укрепляет кости и суставы за счет магния, кальция и фосфора. Поддерживает сердце, жирные кислоты помогают сосудам быть гибкими. Борются с инфекциями мочевыводящих путей. Убивают кишечную палочку, да-да, семечки. Очищают печень, почки и кишечник. Действуют как мягкий детокс. Облегчают кашель, бронхит, хрип, особенно если пить в виде дынного молочка. Снижает уровень сахара в крови. Актуально при преддиабете и диабете второго типа. Помогают при воспалении простаты. У мужчин часто забытая, но важная тема. Как приготовить дынное молочко? Это вкусно, просто и красиво. Вот как сделать домашнее целебное средство. Возьмите половинку дыни, аккуратно ложкой достаньте семена. Промойте семечки и удалите волокна. Разложите на пергамент или салфетку. Пусть подсохнут, лучше оставить на сутки. Когда высохнут, возьмите 1 столовую ложку, положите в блендер, добавьте 1 стакан воды и взбейте 1-2 минуты. Процедите, получится нежное белое дынное молочко. Как принимать? По 1/4 стакана за 30 минут до еды. 3 раза в день. Курс 14 дней. Хранить его лучше в холодильнике, но не более суток. Важно знать, чтобы средство пошло на пользу, не сочетать с алкоголем, медом и молочными продуктами. Может быть тяжесть или расстройство. Если нет времени готовить молочко, просто измельчите сухие семена в кофемолке и принимайте. По пол чайной ложки 3 раза в день, утром натощак, днем, через час после еды и перед сном. Это не волшебная пилюля, это помощь от природы, которую стоит использовать с любовью и вниманием к себе. Не забывайте наблюдать за реакцией организма, особенно если есть хронические заболевания. Когда в следующий раз будете есть дыню, не спешите выбрасывать семечки. В них сила. Сила мягкая, натуральная, но очень настоящая. Возможно, именно она и нужна вам сейчас. И не бойтесь пробовать проверенные временем средства. Природа дает нам все необходимое. Нужно лишь немного заботы, внимания и теплоты. Если вам что-то из этого оказалось полезным, оставьте свой комментарий, напишите, что нового вы узнали и что из этого хотите применить в своей жизни. Нам важно знать ваше мнение и получать от вас обратную связь. Не забывайте, что поддержка друг друга — это один из главных факторов, чтобы продолжать двигаться вперед. Поделитесь этим видео с друзьями, если считаете, что оно может помочь им. Вместе мы можем вдохновлять друг друга на лучшие изменения. Берегите себя, и пусть каждый новый день приносит радость и новые возможности. До встречи в следующих видео с теплом и заботой о вас.